Всем привет, друзья и подписчики канала. Пришли сегодня на рыбалку. Наш частный пруд. Будем сегодня ловить на жерлицу. Уже поставили, жерлиц стоят. Пока подъемов не было, прошло полчаса. Время у нас обед. 11 поставили. Не, чуть позже, где-то 10:30, наверное. Пока подъемов нет, но думаю, будет. Копать нельзя сейчас, копать охота. Земля замерзла уже, все. Ну не знаю, сегодня у нас... Так, у нас сегодня пятница. Воскресенье, наверное, с Витей попробуем покопать. Подолбить землю, как говорится. Не знаю, посмотрим, что получится. А так, сегодня рыбалка. Все, что поймаем, сниму на видео и покажу. Так что смотрим, будет интересно.
ушел, все. Замотал в траву. Нет, есть. Есть. Давай. Вот, нормально. Полтора килограмма, да? Больше? Кило 200, полтора, так. Маленький. Есть. Крупнее.